Я из Сумской области, Дикала Любовь Григорьевна. У меня была это, опухоль молочной железы. Мне сделали операцию, я приняла лечение. Я чувствовала плохо. И после двух лет я случайно почитала в газете Гайкеса а, Хислановича и позвонила и начала лечение. Лечение я уже закончила, вот лечилась. Вот это. И все нормально, у меня сейчас анализы нормально, и все. И спасибо Евелине Ник... -э Сергеевне, да, очень внимательная, очень внимательная. Она все объясняла по телефону, советовала все. Я очень благодарна. Как вы себя сейчас? Чувствуете? Хорошо. Да, чувствую я себя хорошо. И сегодняшняя встреча вообще особенно, особенно очень благодарю я за все, и я даже довольна такой и радостно и все, как какая сегодня встреча была, какое уважение к людям.